Всем привет с вами Дарина и сегодня я буду рассказывать видео об... про себя. Ну, я думаю, вы понимаете о чем я? Я буду говорить, что мне нравится вообще, какой мой любимый цвет. Может, это будет кому-то интересно, кто хочет со мной подружиться, или кто просто хочет меня узнать получше. В общем, давайте начнем. Мое любимое число. Мое любимое число 16. Поскольку э, мое день рождения 16 числа. Э, Во-вторых, еще я живу на шестнадцатом этаже. Так получилось. И не знаю, мне само нравится это число, потому что, когда тебе 16 лет, некоторые дев... Ну как, некоторые школьницы, которые учатся в школе, и не только школьницы, школьники, они уже в 16 лет уходят, ну, короче, заканчивают школу, и, ну, и вы поняли, короче, заканчивают школу, и в институты разные расходятся, ну, не знаю даже, ну, это мое любимое число, по двум причинам дальше мой любимый цвет желтый желтый цвет поскольку он еще есть и в прапору украины и он яркий он как солнце он вообще теплый цвет я люблю теплые цвета и вообще не знаю мне он нравится он цвета как этот этот как вы видите, перед вами ох, картонный. Его лицо очень смешное. Ох, я не хотела вам показывать сейчас свое лицо, но просто я уже, во-первых, сонная. И как-то мне уже не хочется, поэтому лучше я вам предоставлю вот это очень смешное лицо, на которое вы будете смотреть целое видео. Кому не интересно, вы можете выключать видео. Ну, если вы хотите, чтобы я вам там что-то показывала, то я предупреждаю, что такого может и не будет. А будет просто одна вот такая картинка, просто мне не установлена специальная программка, и вот так вот оно получается. Ну ладно. В общем, я вам сказала, какой я люблю цвет. Ну, это будут, я сейчас говорю, самые основные мои. Даже не знаю, как их назвать. Короче, самые основные мои любимые цвета, цифры, все, короче. И какое мне нравится имя. Имя, насчет имя я не знаю, все имена очень нравятся. Вот, например, Дженнифер. Очень красивые, также ну, много разных имен. Я не могу точно одно имя сказать. Вот, и может, вам будет интересно, откуда пошла моя фамилия? Во-первых, моя фамилия по украински, как я вам ее скажу, потому что по украински это правильно будет. дема-дюк. То есть будет э, Дарына Д. Мой канал так называется Дарына Д. Д буква. Это означает, что, что моя фамилия Демадюк. У меня просто так и совпало, что на букву Д начинается имя и фамилия. Ну и мне это вообще нравится. Ну, удобно, ничего там не надо. Например. А, на. С и Ш, например. Ну, короче, я не буду наводить примеры, а то еще кого-то назову не того, и кто-то на меня обидится, если что. И поэтому я не собираюсь так поступать. Ну, и мои любимые цветы. Я люблю все цветы. У меня нету любимого цветка. Просто они очень все красивые. Они мне... Вот когда я вижу цветы, мне просто хочется их взять в руки, понюхать вообще. Вот эти цветы очень пахнут. Все, все цветы. Очень приятно пахнут. И вообще. Вот. И еще вы хотите спросить, наверное, ли я учусь хорошо? Ну я... Не сказала бы, что я учусь вообще плохо, и не сказала, что я прям отличница. Ну, я не прям отличница, но я учусь хорошо. Ну, почти очень хорошо, но так пока хорошо. Ну, у меня нету, то есть там семерок, ну, восьмерки, может, раз в месяц или там... Ну вот, э, десятки, одиннадцатки. Ну, короче, по самым легким предметам. Музыка, э, трудовое, укорлит. Ну, сегодня мне нужно было сдавать стих по световой. И я думаю, вы, мои одноклассники, если меня смотрят, они знают, что... Это видео я вылаживаю в понедельник, но оно может выложиться завтра, поскольку у меня оно долго вылаживается, выгружается, и мне приходится так мучиться. Поэтому это видео я выложу в понедельник, 20 апреля. Да, и мой любимый предмет. У меня их несколько. Это трудовое. Музыка, Световая, ну история там. Если не надо там контрольные писать. Ну, история тоже так нормально. Украли, Украинская литература мне тоже нравится, когда мы просто читаем, не пишем. Ну. Ну и физкультура. Так остальные не очень, но как сказать, нормально. Дальше, что я вам еще хотела сказать. Моя фамилия походит от одного ученого, которого э, звали Демет. Его была такая фамилия. Или его так и звали. Ну, по-моему, была его фамилия, и потом они дальше придумали продолжение. Демедюк. Ну, так, не знаю, кто это придумал даже. И еще мне мама рассказала, что фамилия пошла от слова мед, типа ДМед, мед, ну как там, ДМед. И я совсем не понимаю, почему мед. Слово мед у меня оно тоже там есть после двух первых букв. Так, и еще я хотела вам сказать. Uh, у меня некоторые девочки в классе спрашивали, почему я захотела сделать свой канал, что мне в нем интересного. Во-первых, uh, чтобы я могла чем-то заниматься, интересным делом. Я просто хотела узнать, как это делается, что вообще... То есть это у меня уже мой канал два года. Просто видео вообще не вылаживала почти в первый год там за где-то два месяца с каналом была, потом начались всякие учебные контрольные, ДПА во первых в четвертом классе было не до да, Ютуба вообще и и я вообще про него забыла, а потом открываю в свободное время, когда я в пятом классе уже учусь целый год была без Ютуба без своего канала и поэтому я там чуть-чуть забыла, что у меня было, просматривала все видео. И тут вообще началось у меня так все прям. Начала снимать разные обзоры. Во-первых, почему обзоры? Потому что я хотела вас заинтересовать, что те, кто смотрели раньше мои видео на моем канале, например, чтобы они еще посмотрели новые и Вскоре я выложу вообще не обзоры, а так, как сейчас рассказывать себе, например, о моей семье. Или, если вы хотите, я могу вам рассказать о моих питомцах. Могу, я могу вам даже видео снять. Просто сейчас в городе, это будет в субботу и воскресенье, я вам попробую снять видео про моих, ну, не как моих, про моего... И моей сестры кролика. И также я могу вам еще снять видео про знакомство с моей сестрой, если вы хотите. Только вы напишите в комментариях. Любой человек, который смотрит это видео, вы можете написать, если вы зарегистрированы ну, в Ютубе и у вас есть свой канал. А так придется регистрироваться. И вы не сможете написать никакой комментарий. Поэтому лучше зарегистрируйтесь, снимайте свои видео. Это очень интересно, я вам, во-первых, говорю. И вы можете создавать свой образ. там. Вот я снимала видео, как Иванна поет, моя одноклассница. И просто когда у Иваны больше просмотров становится. У Иваны больше просмотров становится. Потому что она поет. И я еще хочу снять свое видео. Ну как? Я не хочу снимать, как я играю на гитаре. Ну, не, не буду снимать свое лицо, потому что я как-то очень сильно могу застесняться, там еще что-то запереживать и не сыграю вам никакую песню. Я буду играть песню, которую попросила мне сыграть мама, украинскую. Только мне нужно еще порепетировать ее и в скором времени, на этой неделе думаю, будет у меня уже песня на ютубе и я тоже хочу. Просто у меня больше всего просмотров это в кукол Монстер Хай, когда я снимала на них обзор 311 уже просмотров, ну, когда я смотрела последний раз сегодня, где-то час назад, час назад, и тут я уже поняла, просто Иванна на видео, ну, Иванна, я думаю, вы знаете уже, как ее зовут, когда она поет, она, ну, вот просто выражает свои эмоции, она просто уже прошла это все страх свой потеряла перед публикой, она все готова. И у нее как-то получается, и все смотрят ее видео, ставят кучу лайков. В общем, у меня на канале больше всего лайков. это на Ивана видео, там 5 лайков. У нее вообще больше нету лайков. Больше. Больше именно. Выше. Ни 7 ни нет. У меня никогда не было такой большой суммы. Например, там 10, Разве что 10 просмотров может быть. Поэтому я хочу, чтобы вы написали видео, которое вам интересно, чтобы я сняла. У меня моя одноклассница. Она смотрела мои видео, написала в комментариях. Это Ира Илюшек. Она написала в комментариях снять видео про школу, про всех э, наших одноклассников. Я не знаю, или про всех. Ну, может, и будет в разных видео. В первом видео я буду про девочек, во втором про мальчиков. Вот так я решила. Ну, чтобы оно долго не было, просто оно может загружаться с такими темпами целый день. Ну, если я буду снимать целые видео. У нас 34 человека в классе. Про каждого мне нужно рассказать. Наверное, вы знаете канал Маша Влог. Это тоже моя одноклассница. Она снимала видео про школу. Я хочу, чтобы вы зашли, посмотрели. Если вы не можете найти ее канал, вы можете зайти под мое видео, там где клип и ванны клип с еще двумя девочками. Это тоже мои одноклассницы Викой и Ярыной. Вот, вот такие у них красивые имена. Зайдете и там в комментариях вы найдете и Надя, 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 и Маша Влог. Зайдите в Маша Влог, там у нее три прикольных видео, а в Надя Надя Наде, ну канал так называется, не знаю, там есть одно видео про ее собаку и пылесос. Ну я думаю тоже вам будет интересно, если вы, конечно, хотите. Также я, если некоторые девочки из моего класса, кто будет принимать участие, ну, например, не в конкурсе, а если они меня сейчас слушают, если они будут принимать участие, там, например, э, в работе для съемки или приносить свои идеи для того, для канала, как бы, то я, ну, если они дадут идею, я им буду давать по одной наклейки. Вот такой. Но это не одна, это две. Они будут любую выбирать. Вот сейчас я вам покажу полный. Вот это, это первая наклейка. Не знаю, какой-то баранчик. Это Шон или какой-то другой. Это, наверное, мама со своим ребеночком, как рюкзак дальше идет собачка, как я ну короче собака с Шоном, так сейчас я подострою, вот с Шоном. дальше здесь идет баранчик, который переодетый в тетю человека. это идет их не фермер, здесь сам баранчик Шон вот. И собачка вот э, будут должны принимать участие 6 человек из моего класса и если они будут подкидать отличные идеи я им буду давать наклейки просто у меня таких э, наклеек две пары две пары и я на одну из этих пар буду делать как бы состязание кто хочет, пусть подкидывают свои идеи и будут получать по наклейке. Я точно не знаю, или это прикольно, но все же я сделаю, чтобы вам было интересно, а то у меня всякие видео скучные. Там про кукол, обзоры, это уже, наверное, пятиклашкам надоело. И я решила так, типа, какое-то состязание сделать. И, кстати, те, кто не знают, я учусь в школе номер 329 Логос. И я учусь в пятом классе. Букву не скажу. Запрещено. И, и вообще, кто хочет, чтобы я сделала на что-то обзор или мастер-класс, пишите тоже. Я не знаю, я мастер-класс, я попытаюсь. Но обзор я могу снять, если у меня, например, будут похожие вещи про что-то. Также, если вы хотите, я могу написать стих или... Или еще что-то. Я даже могу писать стих, снимая видео и его сочинять. Ну, то есть я вообще как бы в детстве очень любила писать всякие стихи маленькие такие. Я даже про тигренка написала маленького из зоопарка. Ну, это у меня какой-то... Ладно. Извините за звук. Подождите меня, ладно, сейчас быстренько. Попробую, если у меня сейчас будет здесь книжка, я найду. Да, она есть. Ну все, теперь у меня вообще будет капец. Вы сейчас э, мне в комментариях будете такое писать, что это ужас. Я вот нашла стихи. тигренка, да, я про тигренка. Они все по-украински. Вот. А это все здесь у меня написано. Я могу вам даже показать. Сейчас. Вот. Это я в детстве писала. Например, сейчас я вам его прочитаю. Кубик-рубик. Я не, я не помню честно, что я писала, но что-то кубик Рубик я складаю и розум набираю. Ну это типа что-то такого. И у меня здесь куча есть, ну не совсем много, но я типа в детстве была поэтом. Сейчас я вам это все буду читать, а вы наблюдаете за этим несчастным. Вот. Так, лито. Лито так и аж окуляры не в подмогу. Солнце и там, и тут. Знайдем оно усюды Ну, это может не в рифму. Я не знаю. Пишите, какой вам стих понравился больше всего. Или два, ну, или все вообще. Так дальше. Сон. Ой, как хорошо спать и дивиться мультик. Там так цикаво, еще не хочется вставать. Вставать. Ну, это не в рифму у меня получилось. Это я уже сама сейчас поняла. Мультик это типа сон. Ну, ты смотришь его, как будто мультфильм какой-то. Так, дальше. Осень. Мы же встречаем осень с яблоками. С кавунами. С гарными усмешками. Танцами. Это не в рифму. Это я писала просто. І ти не стіг. О, от це вже стіг. Тигр... Тигреня. Улітку в зоопарку народилося о, маленьке тигреня. Воно таке м'якеньке, як в птаха. Що то я не пам'ятаю, що я таке писала. Зима. До нас прийшла зима, вона прийшла з... е... і сніг принесла. Сидит и выбегают и новый риг застречают. А вот этот стих, я когда была в первом или втором классе, я его рассказывала. Я его рассказывала на свет Святого Миколая. Уже видео идет 22 минуты. Вам уже видно скучно эту ерунду все слушать. Давайте я вам расскажу последний стишок и. Буду с вами прощаться, а в следующем видео я попытаюсь рассказать про всех девочек в нашем классе, как их зовут, и они отличницы или нет. Ну, я не буду говорить, что они вообще ужас, типа... И не буду говорить, что они очень отличные. Некоторые девочки так учатся, как я. Некоторые учатся, может, лучше. Ну, я точно не знаю. Лучше, может, еще учатся. А некоторые, может, чуть-чуть хуже. Ну, как хуже? Неплохо, а просто. Короче, слушайте. Весна. Весна пришла... Так, это был заголовок. Весна. Прошла весна, на деревьях завелись зеленые листочки. Пр... Боже, у меня тут такой почерк. Пролетели птахи и дети Танцуют, смеются, спевают и батькам дарить квиты. Что дня? Это я что-то не поняла, что это за стих, поэтому я ничего не знаю. Это не ко мне. Итак, короче, машину времени возвращайтесь, и потом вы меня там где-то, может, найдете, узнаете. Ну ладно. В следующем видео будет обзор на девочек, а потом на мальчиков. Просто некоторые наши одноклассники думают, что наш класс ужасный, но я так не считаю. Наш, наш класс особенный. Ну, у, у, учителя говорят, что мы самый худший класс, что мы не слушаемся, а все остальные классы самые-самые хорошие, самые послушные. Так вот, я думаю, что это хорошо, поскольку мы ведь мы ведь не слушаемся, а все остальные классы они слушают учителей. Ну ладно. Всем пока. С вами была Дарина. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки за понравившееся видео. Пишите комментарии, какой вам больше стих понравился. И предлагайте свои видео на какие я буду снимать, если вы хотите мастер-класс по резиночкам, я по Ренбулу или еще по каким-то, то я вам могу его снять, но только это просто будет, если я сейчас его захочу снимать, то это через неделю где-то будет, поскольку я должна выбрать модель, ну там, что я буду делать и выложить ну и нужно мне его будет выучить, потом еще выложить. И я не знаю, как это будет. Ну все. Всем пока. Я вас всех люблю. Не забывайте писать комментарии под этим видео, а то у меня их очень вообще мало. Всем пока!